эфире информационная программа «Итоги дня». С вами Дарья Короленкова. Приветствую, озвучу основные события уходящего дня. В Якутии увеличили количество квот на трансплантацию органов. Что это значит для пациентов, ожидающих пересадки, узнаете далее. Новые «Витязи» в строю. Как проходила церемония принятия присяги в казачьем классе «Витязь», узнаете из сюжета. Гордость Якутии на всероссийской сцене. Нюргун Ботур борется за место в золотом фонде театральных постановок. Как взрастить креативный класс в Арктике? Своим опытом делится Арктический институт культуры и искусств, которому исполнилось 25 лет. Какова цена победы, узнаем из первых уст от тренеров, которые воспитывают чемпионов. Первые металлоконструкции для кофердамов, необходимые для строительства пилонов моста через реку Лену, прибыли из Тюмени на строительную площадку. Это трубы диаметром 1,6 метров и элементы стенок длиной 17 метров, произведенные на заводе «Стальмост». На данный момент изготовлено более трети от общего объема металлоконструкции, и поставки продолжаются. Для перевозки всех элементов потребуется около 250 большегрузных автомобилей, преодолевающих более 6000 километров от Тюмени до Якутска. Вице-премьер Якутии Дмитрий Садовников подвел итоги работы строительного комплекса. Так, по итогам 2024 года в регионе ввели свыше 750 тысяч квадратных метров жилья. Переселено порядка 46 тысяч человек и введен 61 объект образования, культуры и спорта. Озвучил зампред и планы на текущий год. Так, по словам Садовникова, те условия, в которых сегодня приходится реализовывать политику, обязывает ведомство региона к общей координации действий и взаимопомощи со стороны властей, в том числе и муниципальных. Темпы строительства в 2025 году немного снизится. Общий объем ввода жилья по плану должен достигнуть не менее 690 тысяч квадратных метров. Сегодня мы работаем над конкурсами, чтобы быстрее их провести. Ну и, конечно, есть моменты, которых надо обсуждать уже с муниципальными образованиями. Это, в частности, по удешевлению строительных материалов. И сегодня мы занимаемся вопросом по субсидированию транспортных расходов на доставку строительных материалов. И я думаю, что этот момент должен немножко облегчить строительный комплекс, но при этом, конечно, повторюсь, ситуация непростая. Повышение планки в этом году Центру трансплантации Республиканской больницы номер 1 Национального центра медицины увеличили квоты на пересадку донорских органов. Как обстоят дела с одним из самых сложных и загадочных направлений в медицине, расскажет Вероника Таюрская. 15 квот против 12. Министерство здравоохранения Якутии издало приказ об увеличении числа квот для пересадки органов. В настоящее время в реестре состоит порядка 60-70 человек по трансплантации почки и около 12% на пересадку печени. Медики отмечают, что реестр является живым, а это значит, что четкой очереди нет, ведь неизвестно, когда и кому подойдет донорский орган. На сегодняшний день мы пытались все подняться на тот же уровень, который был до ковида. Это где-то около 12 трансплантаций в год органов, всех органов это имеется в виду. Да? К нам в этом году, надо сказать, что в августе месяце приезжал с аудитом сам академик Готье Сергей Владимирович, и он нам указал на то, что мы, в принципе, должны двигаться в сторону увеличения количества, потому что на миллион населения количество оно должно быть в разы больше, чем которое мы выполняем на сегодня. Трансплантологический центр Национального центра медицины постоянно повышает качество обслуживания. С начала прошлого года был открыт центр мониторинга трансплантируемых пациентов по приказу Минздрава региона. После этого года, после приезда аудита нашего главного федерального института трансплантологии имени академика Шумакова, наши задачи расширились, и наш центр сейчас уже работает не только как
как центр мониторинга оперированных пациентов, но мы уже ведем пациентов, которые нуждаются в трансплантации на стадии внесения в лист ожидания, состоящих в листе ожидания пересадки органа и доноров, прижизненных доноров органов. С 2001 года, с момента открытия центра, было выполнено порядка 140 операций по пересадке почки, 30 операций по трансплантации печени и 1 операция по пересадке донорского сердца. Как отмечает главный внештатный трансплантолог Якутии Альберт Васильев, пересадка органов ведется как от родственников, так и кадаверным способом. Так, из 140 операций по трансплантации почек 109 были пожертвованы родственниками, а 29 являлись донорскими. Мы пошли по стезе, вот видите, как Якутия, она несколько отличается от других регионов тем, что мы начали трансплантацию самых тяжелых, это родственных трансплантаций. Они считаются вообще во всем мире самые тяжелые, самые ответственные. Это трансплантация от живых родственных доноров. Вот. Ну, потом мы вот с 2016 года начали программу по трансплантации от кадаверного донора. То есть это посмертный донор, от которого мы уже делали мультиорганный забор. Специалисты Центра трансплантации Медцентра Республики постоянно повышают квалификацию, проходя курсы. В будущем якутские врачи планируют выйти на новый уровень и выполнять операции по трансплантации поджелудочной железы и легких. Вероника Терская, Георгий Григорьев, Якутск. С 20 по 22 января в Якутске пройдет традиционное январское совещание работников образования. Главной темой станет профильное образование школьников. 21 января в креативном кластере «Квартал труда» педагоги, руководители образовательных организаций, представители вузов и работодатели обсудят современные тенденции и вызовы в этой сфере. Поделятся лучшими практиками сотрудничества и выработают единую модель профориентации учащихся. Также будет представлена выставка образования в годы Великой Отечественной войны. Отчет о результатах учебно-производственной работы Южно-Якутского технологического колледжа города Нерюнгри прошел в Большом зале районной администрации. С какими результатами прошлого года и планами на текущий год колледж продолжает свою работу, узнавала наша съемочная группа. Южно-Якутский технологический колледж уже долгое время является самой настоящей кузницей кадров для промышленности не только Нерюнгринского района, но и всего Дальнего Востока. За прошлый год на базе колледжа прошло большое количество различных учебно-методических мероприятий, в том числе межрегионального масштаба. Основные итоги наши – это, конечно же, развитие системы профессионалитета, в которую мы зашли в 2023 году. Мы открыли новые специальности, разработали новые программы, увеличили число обучающихся наших студентов. И, конечно же, одно из таких вех, наверное, событий, которые произошли в 2024 году, мы закончили ремонт 3-го подъезда студенческого общежития, и в нашем арсенале прибыло на 109 мест. И, конечно, это очень большое событие, мы ждали его 10 лет. Промышленные предприятия района уже давно ведут взаимовыгодное сотрудничество с Южно-Якутским технологическим колледжем по подготовке высококвалифицированных кадров. А программа «Профессионалитет», реализуемая в учебном заведении, позволяет студентам с оптимизмом смотреть в свое будущее и быть уверенными в трудоустройстве. На протяжении достаточно многих лет, да я бы даже сказал десятилетий, Нерюнгринская ГРЭС дружит и плодотворно работает с учебным заведением Южно-Якутский технологический колледж. За эти годы в двери Нерюнгринской ГРЭС постучались и пришли на работу достаточно много сотрудников. Большой процент этих работников сейчас и продолжает работу. По итогам работы за прошлый год лучшие работники отмечены ведомственными наградами. Также благодарственные письма и памятные подарки были вручены постоянным индустриальным и социальным партнерам колледжа, сотрудничество с которыми будет обязательно продолжено. Иван Лазаренко, Вадим Барашков, Нерюнгри. В казачьем обществе пополнения в Жатайской школе номер 1 прошла церемония принятия присяги юных кадетов казачьего класса «Витязь». Подробнее о торжественном событии в сюжете Тимура Колмогорова. Новоиспеченный казачий отряд «Витязь» стал уже 4-м казачьим классом в своей школе и 6-м в поселке Жатай.
Поприветствовал юных казачат атаман Жатайского станичного казачьего общества Виктор Шадрин. Приняв присягу, ученики обязались соблюдать устав казачьего кадетского класса. Быть честными, хорошо учиться, уважать старших и быть примером для других. Самым важным для казака всегда были отечество и его защита, его интерес. Вместе с тем, вера – неотъемлемый спутник казака. И я вас уже видел в ваших соревнованиях, еще до посвящения официального. Вы проявили себя достаточно неплохо. Надеюсь, что и в дальнейшем вы оправдаете то призвание и ту присягу, которую вы дали. После принятия присяги казачий класс прошел освящение святой водой. Для них этот день стал одним из самых волнительных и ответственных моментов в их жизни. Мой классный руководитель готовил нас к этому еще с начальных классов. Мы все готовились, мы были готовы уже. И как сразу появилась новость, что можно вступить, я сразу же вступил, как и все остальные. Я пошла по стопам бабушки и дедушки. Они были казаки, и я очень рада, что я пошла по стопам. Ни капельки не жалею и хочу сказать спасибо. В знак продолжения традиций ученикам были переданы казачьи шашки, которыми они будут учиться фехтовать, и самое главное – личный флаг класса. С ним они будут отстаивать честь своей школы и республики. Наши дети, победители казачьего сполоха республиканского этапа, ездили 2 года подряд в Хабаровск, мы выигрывали, становились победителем уже из зонального, войскового этапа, так кто не понимает, то есть зона Сибири и Дальнего Востока, зонального соревнования. И уже представляли Дальний Восток мы на всероссийском финале военно-спортивной игры казачий сполох. То есть дети наши не зациклены в рамках городского округа Жатай, но и различных мероприятиях принимает участие. Уже в этом году юных казачат ждет множество спортивных, культурных и патриотических мероприятий, где они покажут себя. Среди таких фестиваль казачьей культуры, школьный конкурс казачьей песни и военно-спортивный турнир памяти Героя Российской Федерации Геннадия Трошева. Тимур Калмогоров, Станислав Потапов, Якутск. Опера «Лонхо» Нюргун Ботур Государственного театра оперы и балета Якутии вошла в число 300 спектаклей, отобранных для 2-го этапа конкурса «Золотой фонд театральных постановок России». Всего на конкурс, приуроченный к 150-летию Союза театральных деятелей России, было подано около 1000 заявок от театров по всей стране. Из 300 отобранных спектаклей экспертное жюри выберет 100 победителей, которые войдут в «Золотой фонд». В этом году Арктический государственный институт культуры и искусств отмечает знаменательную дату – 25 лет с момента своего основания. За четверть века институт стал важным центром культурной жизни не только в регионе, но и по всей стране, способствуя развитию искусства, образования и креативной экономики. Подробнее об этом расскажет Даяна Федорова. За четверть века ГИКИ стал ведущим экспертным вузом и кузницей талантов в сфере подготовки кадров культуры, искусства и креативных индустрий на территории Дальнего Востока и Арктики. Поздравить с юбилейной датой пришли студенты, выпускники разных лет и действующие преподаватели. Да, я работаю практически с первых дней создания ГИКИ. Время меняется, движется, и запросы общества, они тоже меняются. И молодежь с удовольствием, они пришли на театральную живопись, на кино и телевидение. Программа обучения охватывает широкий спектр дисциплин, включая театральное искусство, музыку и даже современные технологии. На кадрах вы видите лабораторию цифрового развития на базе АГИКИ. Именно здесь с помощью инновационного оборудования, в том числе 3D-сканера, принтера и VR-очков, студенты развивают навыки по информационным технологиям. У меня все хорошо с математикой было, и решил сюда поступить, потому что интересно было. Оборудование стоят современные, новые, хорошие. Благодаря них мы изучаем Unreal Engine, также VR, еще программируем.
Благодаря современным методам преподавания и уникальным образовательным программам студенты получают не только теоретические знания, но и практические навыки. За годы работы АГИКИ выпустил более 3000 специалистов по основным образовательным программам. Выпускниками очень гордимся и всегда поступающим абитуриентам говорим, чтобы они брали пример с этих ребят, чтобы стремились получать образование. И если они будут стремиться, то наш институт даст им достойное образование, которое поможет им хорошо трудоустроиться и быть востребованными на рынке труда. На сегодняшний день в институте учатся более 1000 студентов. Из них 750 студентов очно. В прошлом году был подписан указ главы региона Арсения Сергеевича Николаева о креативных индустриях, в котором указано о том, что Арктический институт культуры и искусств к 30 году должен будет стать университетом креативных индустрий. Основной целью до 30 года стало взращивание креативного класса. Для достижения цели в институте открываются уникальные образовательные программы. В том числе с этого года будет действовать лаборатория искусственного интеллекта. Даяна Федорова, Джулстайн Накентьев, Якутск. Бесценный дар Якутску сделала внучка краеведа-исследователя Григория Попова. Так, кандидат исторических наук Людмила Жукова передала в собственность Музея истории города 52 издания из личной библиотеки выдающегося исследователя. Подробности в материале Саргаланы Неустроевой. Людмила Жукова вспоминает, их библиотека хранилась в семье из поколения в поколение и пополнялась на протяжении свыше 100 лет. Со временем она стала представлять из себя настоящую сокровищницу краеведения, в коллекцию которой вошли как учебники по богословию, так и исторические труды, в том числе и самого Григория Попова. Григорий Андреевич является автором очень большого объема работ. За 20 лет он написал такой объем работ, который некоторым исследователям даже и во сне не снился. Вот он автор истории православия в Якутии, автор очерки по истории Якутии. И, наконец, он автор книги «История города Якутска». К слову, книга об истории Якутии за авторством Попова стала первой в Советском Союзе и положила начало подобным исследованиям. Разумеется, расстаться с таким наследием просто так Людмила Жукова не могла. В скором времени историк планирует уехать из республики к детям. Поэтому библиотеку было решено передать в дар в коллекции музеев. Некоторые книги из библиотеки я передавала в фонд этого же музея. Фонд музея истории православия. Книга Лаврентия Григорьевича Попова находится в Алекминском музее сельского хозяйства. Теперь на очереди передача книг в библиотеку Института гуманитарных исследований. Еще одним получателем дара стал музей города Якутска. На небольшой витрине здесь расположилась лишь толика из того, что было передано в фонд. Самый старый экземпляр издания датируется аж 1896 годом. При этом сохранность такого экспоната практически идеальная. Буквально до Нового года к нам пришла Людмила Николаевна Жукова и сказала, что хочу передать из библиотеки своей дедушки часть его библиотеки музею в дар. Мы очень были рады и сказали, что давайте организуем такой торжественный момент вручения дара. У нас есть хранилище, конечно, мы поддерживаем температурный режим, и, конечно, они будут храняться именно в таком виде, в каком они нам были переданы. А еще этот дар положит начало созданию библиотеки музея. Пока для реального читателя они будут недоступны. Для этого необходимо новое, более просторное здание. Кроме того, планируется и проведение мероприятий для ознакомления с коллекцией книг Григория Попова. Это выставки, лекции и другие события, участницей которых станет и сама Людмила Жукова. Ее отмечают как большого энтузиаста популяризации истории родного края. Практически 40 лет Людмила Николаевна изучает юкагирскую культуру и очень мечтает о собственном цикле исторических передач. Саргалана Неустроева, Георгий Григорьев, Якутск. Современные рукодельницы Алдана успешно осваивают виртуальное пространство, находя в нем новые возможности для творчества. Социальные сети и форумы стали для них не только источником свежих идей, но и площадкой для демонстрации своих работ. Наши коллеги пообщались с алданскими мастерицами и узнали, как интернет помогает им развивать свои таланты и находить единомышленников.
Чувство прекрасного и силу процесса созидания Анна Мартыненко познала в раннем детстве. Ее бабушка – непревзойденная мастерица. Изготовленные ее руками мягкие и уютные тапочки ценят многие. Аня же раскрыла потенциал в иной стихии творчества. Одной на двоих с подругой Татьяной Малеевой. Вообще у нас началось все это года 3 назад. Мы перед Новым годом думали поставить, открыть какую-то точечку такую, упаковывать подарки. Просто брать и людям помогать упаковывать подарки. И пошло-поехало. Почему бы не сделать боксы? Почему бы там не добавлять что-то такое, какие-то ассортименты? Все, мы открыли магазин. Вместе с бабушкиными тапочками подруги представили часть своих произведений на одной из городских ярмарок. Анна и Татьяна работают в разных направлениях. Они совершенствуются в изготовлении свечей и мыловарении, создают сувениры из гипса и делают игрушки. Накануне Нового года девушки освоили производство елочных украшений. Хотелось бы, конечно, что-то такое более востребованное попробовать, чтобы и доход это какой-то принимало, не только расходы, потому что, сами понимаете, материалы это не дешевая вещь. Но пока остановились на этом, у нас новое направление – это вот игрушки, пока развиваем их. Наряду с творческими поисками мастерицы активно осваивают информационные технологии. Многие ценители прекрасного нередко находят шедевры для своих коллекций в виртуальном пространстве. Именно там авторы представляют свои произведения. Вообще WhatsApp, группы ВК, ВКонтакте, но сейчас выкладываемся на площадку UDS как интернет-магазин, и там будем продвигать. И приглашаем всех рукодельниц также выкладывать свои товары у нас вместе с нами. Ранее мы рассказывали о Марии Девотченко. Уже более 3 лет Маша занимается изготовлением кукол и мягких игрушек. А свою самую первую куклу рукодельница отправила в Анапу. Это была морячка. Мы выполняли заказ в стиле моря в Анапу. Эти работы я посмотрела, когда находилась в отпуске в Анапе. Девушка представляла тоже свои работы, и мы с ней побеседовали, обменялись идеями, опытами. И очень понравилось, и начинаем работать вот так, в таком формате. Благодаря информационным технологиям горизонты как для творчества, так и для общения становятся поистине безграничными. В социальных сетях и на форумах рукодельницы не только представляют свои творения, но также могут поделиться собственным опытом и почерпнуть для себя новые идеи. Татьяна Вахнина, Сергей Шипачев, Александр Лукин, Алдан. Спорт – это история преодоления упорного труда, побед и поражений. Хотя в нашем поле зрения по большей части находятся сами спортсмены. Не менее интересна судьба тех, кто этих спортсменов воспитал. Речь, конечно, идет о тренерах. О непростой, но важной миссии этих героев расскажет Эржена Гармаева. Для якутской легкой атлетики Петр Александрович Нечаев – фигура выдающаяся. В своем поприще наш герой добился больших успехов во всех аспектах – и как тренер, и как спортсмен. А свой спортивный путь он начал в далеком 1976 году. Первый старт у меня был серьезный – это город Орел. Я выиграл там Россия Спартака, ЦС был. А потом я поступил в Омский институт физической культуры. Там очень хорошо выступал, закончил его. И вот в 1981 году приехал домой на родину. После окончания карьеры легкоатлета он нашел себя в тренерской деятельности. В трудовой книжке Петра Александровича значится только одно место работы – детско-юношеская спортивная школа номер 1 города Якутска, в которой он трудится уже 44-й год. На вопрос, как же так получилось, отвечает просто. Нравится мне и все. Может, я однолюб и одна жена. Кажется, что Петр Александрович действительно влюблен в свою работу. Посудите сами. Ученики Петра Нечаева, мастера спорта, победители и призеры первенств и чемпионатов России, международных соревнований. На каждых играх «Дети Азии» хотя бы один воспитанник Петра Александровича поднимался на пьедестал почета. А к первым играм «Дети Азии» наш герой готовил не только юных атлетов, но и спортивные объекты. Виктор Павлович Шитик тогда курировал он и стадион, и ледовый. Вот он пригласил меня, мы с турками в 96-м сделали это покрытие, а с немцами я делал разметку. На достигнутом Петр Александрович останавливаться не собирается, а залог долговечности в профессии – педагогический подход тренера. Воспитанник – это его дети. Тренер для них – это второй родитель, так же, как в школе преподаватель.
Каждый же ребеночек, это там же своя душа, свое я, надо понимать. И Петр Александрович понимает. Это подтверждают его ученики. Он может шутить, анекдоты рассказывать на тренировках, мы смеемся. Хорошо тренирует, серьезный и поддерживать очень хорошо умеет. Вот он иногда замечает то, что вот настроения нету. У нас, кто занимается у него, он может подойти там, что-то рассмешить там, понимает все. Может там спросить, никому ничего не расскажет. Говорит, это все у нас в секрете. И думаю, что Петр Александрович будет со мной рядом. За плечами тренера дорога, устланная победами. Нет сомнений, что и впереди у Петра Александровича плеяда талантливых спортсменов-легкоатлетов. Ржена Гармаева, Григорий Хлопков, Якутск. К этому часу это была вся информация. Увидимся в следующих выпусках.